Здравствуйте! В эфире телеканал БТБ в национальном интересе. С вами Николай Матвеев. Сегодня мы будем говорить о торговых отношениях между Украиной, Российской Федерацией, Европейским Союзом, о ну, таком себе... Торговом треугольники, если можно его так назвать, беседовать будем сегодня с нашим гостем в студии, эксперт фонда Открытый диалог Виктор Мазерчук. Здравствуйте, Виктор. Добрый. Наблюдаем ситуацию достаточно напряженную не только в плане военном, конфликтном политическом, но и в экономическом плане. Видим, что после подписания вот. Всего полного соглашения об Ассоциации Украины с Европейским Союзом после того, как Украина подтвердила свой европейский вектор, свой европейский выбор, какие же мы видим дальше э, движения в экономическом плане э, в связи с вот, тем документом, который был подписан, э, ратификация которого сейчас происходит, э, имплементации которого все так ждут, э, какие же преференции от Европейского Союза Украина э, уже получила. И какие получит вот в ближайшем будущем и в некой долгосрочной перспективе? А, ну, смотрите, что уже получила? А, получила уже а, то, что на очень много товаров а, вот именно а, ставка пошлины а, приравнялась к нулю. Mm -hmm. Это очень большой плюс. Это было впервые сделано в, марте, в апреле, в начале апреля месяца, когда mm -hmm. вот именно были вот эти события с Российской Федерацией, с, Евро, с подписанием экономической части угоды про ассоциацию, то есть там порядка на, на 95-96% товарных групп ставка пошлины уменьшилась. Mm -hmm. Это пошлина для украинских товаров, для... которые едут в Европейский да. Союз? Да, да. Mm -hmm. но это звучит очень хорошо. Ну, кроме пошлины, там есть, необходимо сказать, там есть еще и ограничающие вещи, которые не позволяют украинским товарам ä, поставляться, а именно технические регламенты и стандарты. Ну тут... это а, какие-то товары конкретных групп или же это конкретные товары определенных это пока, производителей? Это пока... не, не, это конкретные товары mm -hmm. конкретных э, товарных групп, э, и э, очень много просто украинских производителей не соответствует э, данным э, стандартам Европейского mm -hmm. союза, потому что они намного выше, они э, более качественны и в первую очередь они нацелены на беспос, непосредственно на человека uh -huh. то есть как бы рынок нам открыли но он пока еще а, остается закрытым для частично закрытым для украинских производителей но это изначально надо а, говорить чтобы мы изначально uh -huh. понимали а, сложность ситуации или ситуацию uh -huh. виктор ну, а, а когда можно говорить? я продолжу? Да, конечно. Я... А, соответственно Убрали ставки, оно действовало к пер... вот это, эти ставки уменьшенные действовали в одностороннем порядке. Украина ничего не изменяла в своей политике. Вот. Эти ставки действовали льготные к 1 ноября. Соответственно, 1 ноября наступает, и ставки увеличиваются. Угу. Что сейчас осуществилось после того, как ратифицировали угоды про ассоциацию? Льгот, действия этих льготных ставок продолжили на протяжении еще год. и это в принципе очень хорошо потому что почему потому что украинский э, производитель товаров э, имеет доступ на рынок и сейчас они э, активно занимаются сертификацией и стандартизацией своих товаров чтобы иметь возможность поставлять на рынки евросоюза. Mm -hmm. Необходимо сказать, что на протяжении последних полгода действительно мы можем, по статистике мы можем видеть, что увеличивается экспорт товаров в эти страны. Это действительно так, и это не только сырье, но и в принципе товары группы питания, ну и другие товары. Mm -hmm. То есть стоит понимать, да, что за вот этот короткий период, несмотря на то, что некоторые товары не соответствовали европейской сертификации, но как бы с разрешенным доступом на рынке Европы, все-таки эта сертификация проводится, и стандарты меняются, все согласовывается, а. да, мы расширяем. Экспорт в Европу? Э, э, стандарты не меняются. Э, стандарты, стандарты, будут, не, не, стандарты будут меняться. Uh -huh. Вот я сейчас, если можно, остановлюсь. Э, действительно, очень много производителей э, делают сертификацию э, своих товаров для того, чтобы uh -huh. выйти на европейский рынок. Это по, по срокам, это не очень долго. В Украине, в Украине есть специализованные компании, которые это делают. Это в принципе и по деньгах, ну, не очень много. Почему я говорю так? Потому что мы нашим фондом на протяжении двух последних месяцев мы ездили по востоку Украины и рассказывали, делали тренинги для бизнеса и рассказывали, как можно выйти на рынки Европы, что нужно сделать именно очень большой, большой акцент мы делали на стандартизации и сертификации, потому что очень много вопросов в, этом, в, этом, в этой сфере. Соответственно. Сейчас идет сертификация вот этих товаров и, в принципе, когда импортные льготы существуют, соответственно, нашим товарам туда легче будет, будет поставлять. Вот касательно изменения законодательства и, сертифика... и стандартов Украины. После того как Украина ратифицировала угоду про ассоциацию, там есть в дополнениях очень много и четко, какие законы надо поменять, какие стандарты надо поменять и когда. Самое главное когда. Соответственно, сейчас правительство должно а, делать вот то что написано в, в, это, в этой угоде. Менять стандарты, принимать более высокие стандарты. И в принципе это хорошо. Почему? Потому что уже когда будут приняты новые стандарты, украинские все товары будут соответствовать европейским товарам, и нам будет намного легче поставлять туда свои товары. Ну и соответственно ну, европейским товарам сюда uh -huh. входить. Ну, они и так входят, потому что они отвечают нашим стандартам. Очень очень часто в большинстве случаев. Ну, вы сказали, что после э, вот, ратификации соглашения некие торговые преференции для украинских товаров, которые едут в Европу, они были продлены на год. Да. Это что получается? Каждый год необходимо будет переподписывать какие-то документы? Это, это получается, что Европейский Союз в одностороннем порядке надал льготные условия для Украины взамен не просил Украину вводить в действие именно угоду про ассоциацию. Почему? Потому что там в угоде про ассоциацию там четко по каждой товарной группе написано, каким образом изменяется ставка пошлины. Пошлиная для ввоза уже европейских для ввоза, товаров ввоза, в Украину. Да, да, ввоза европейских товаров в Украину. Соответственно, мы имеем год льготы, Европа имеет тот же самый период, те же самые ставки, что она сейчас имеет. Uh -huh. То есть для Европы пока никаких льгот нет. Ну смотрите, для Европы есть большой большая льгота то, что мы подписали угоду про ассоциации. Да, им легче будут сюда поставлять товары, и это на, надо понимать. Да? А, Ихние товары очень часто более конкурентоспроможные, чем, чем наши товары. Uh -huh. Это тоже надо, надо понимать. Соответственно, наши товары производители сейчас столкнуться с ситуацией, что они должны будут конкурировать с европейскими товарами. И в первую очередь ценой. Но учитывая то, что сейчас произошла девальвация гривны, то конкуренция ценой уже не такая существенная, потому что европейские товары там очень сильно подорожали. Соответственно, то есть, если есть украинские производители, он делает качественные товары, то, конечно же, украинские потребители будут покупать национального uh -huh. товаропроизводителя продукты. Uh -huh. Ну а остальным либо придется подтянуться под европейские стандарты, либо же. Либо же умереть. Uh -huh. То есть законы рынка беспощадны. Закон, да, законы рынка беспощадны и, в принципе, в первую очередь должен выиграть, выигрывать потребитель. покупатель. Да. Что же касается интересов Российской Федерации в этой связи, потому что мы слышим некую озабоченность со стороны Российской Федерации в отношении экономических отношений Украины и Европейского Союза. Что же так беспокоит Россию вот в в рамках подписания ассоциации, ратификации этого договора и возможных неких торговых преференций со стороны Украины для Европейского Союза, со стороны Европейского Союза для Украины. Ну, мы говорим только про экономику. Что волнует? Волнует то, что Украина в 2011 году подписала угоду про зону свободной торговли с странами СНД. В 2012 году парламент ратифицировал ее, и соответственно, президент подписал ее, президент Янукович. То есть Украина, в принципе, на тот момент выбрала вектор СНД, Европы, Азии, что мы без них никак. Соответственно, Российская Федерация, имеющая очень сильное политическое и экономическое влияние на ситуацию в Украине. В я говорю про экономическое влияние через то, что очень много товаров поставляется в Украину, то, что российские и украинские стандарты есть одинаковые, и Российская Федерация имеет возможность поставлять сюда товары. То есть сейчас, когда Украина... То есть, с одной стороны, у нас есть подписанная угода про свободную торговлю с странами СНДА, mm -hmm. И, с другой стороны, мы сейчас подписали угоду про ассоциацию с Европейским Союзом, где тоже видно, предвидено, что мы здесь делаем одинаковые стандарты, мы все согласовываем, и получается некая как бы глобальная нестыковка. Европа против России и Украины, знаете, как в центре вот этого передела. Что делать? В конце прошлого года, когда уже перед Вильнюсским саммитом, очень сильно обсуждалось вопрос в Европе, непосредственно в Брюсселе, возможность подписания, то есть такой большой ассоциации между Европейским Союзом, Украиной и Россией. Ну, то есть от Брюсселя до Владивостока. И действительно, очень активно это обсуждалось, но потом, после активных военных действий, это уже чуть-чуть там в другую Площину перешло вот это обсуждение. То есть у нас сейчас есть а, Украина с подписанным а, зоной свободной торговли и стандартами. Тут самое главное стандарты. Стандарты, которые одинаковые для вот этих товаров. И есть а, тоже подписанное а, соглашение, где новый стандарт. Соответственно, мы отсюда должны, по идее, войти и сюда войти по стандарту. Или же иметь два рынка, которые будут производить товары, да. стандартизированные для Европейского Они Союза и стандартизированные а отдельно для таможенного союза. А, да? а, а ну то есть мы можем производить, понимаете, тут в чем вопрос? Если мы производим товар, да? если, например, какой-то йогурт, сыр, ну для примера, да? а в Европе стандарты к этому товару одни. Соответственно, они могут быть выше, чем стандарты в России. Соответственно, мы можем поставлять в Европу, не можем поставлять в России. Тут в стандартах именно большой вопрос. Соответственно, если мы производим товар, стандарты, которые ниже там, для России, соответственно, мы не можем его поставлять в России. Тут, как бы, хочется попасть и в две очереди: где умный, и где красивый. Понимаете? Но большой, тут большой нюанс необходимо сказать, что Россия очень плохой торговый партнер. За последних 10 лет это вот уже то, что сейчас принял, приняло правительство Российской Федерации, это уже 10-я торговая война. Таким образом, Россия постоянно, ну не только по отношению к Украине, но и по отношению к практически к всем своим соседям, влияет на их экономическую ситуацию. Почему? Потому что Россия действительно очень большой рынок сбыта товаров для страны. Соответственно, если ты поставляешь туда товары, ты имеешь деньги для того, чтобы развивать свое производство. Если ты не поставляешь, у тебя должна быть переориентация твоего производства на другие рынки. И Россия постоянно, а я закрою. А вот в вашем сыре есть какая-то козюлинка. А в вашем шоколаде, который там, отвечает всем там, европейским стандартам, и технологическим, и не только. Соответственно, а там есть, ну, есть какие-то нюансы, потому что у вас президент его делает, да? Ну, то есть, э, тут экономика и торговля очень сильно э, связаны. И Россия через это постоянно влияет на страны. Что сейчас приняла Российская Федерация, правительство Российской Федерации в пятницу? приняла постановление постановление под номером 959, ну практически 666, если перевернуть, которое говорится о введении ввозных таможенных пошлиных в отношении товаров страной происхождения, которых является Украина. Угу. Вести э, ввозные таможенные пошлины в отношении товары, происходящие с территории Украины, на возимых в Российской Федерации в размере ставок единого таможенного э, тарифа, Таможенного союза. То есть, соответственно, сейчас, если были ставки низкие, то сейчас по разным категориям товаров одним поднимутся, которые для всех стран, которые вокруг Единого таможенного союза. Что это за товары? И сколько их? 170 товарных групп. Это 47 категорий товаров, если всего там по товарной номенклатуре 97 товарных, больших товарных групп, то сейчас это по 47 будет, будет введены ставочки разного, разного уровня, разного рода. Соответственно, ну, например, на что? В первую очередь, это продукты питания. Очень много. Ну, свиньи живые, мясо, пшеница, свиной жир, молоко, сливки, сыры, творог, яйца, фрукты, пшеница, ячмень, мука. Ну, то, что з одной стороны Україна очень много производит. С другой стороны, есть некоторые товарные группы, которые, если не поставишь, они могут спорить. ну Сыр, например. Uh -huh. Он имеет какой-то свой срок годности. Пшеница, ячмень, вез, они могут стоять, в принципе. У нас есть, есть условия для исполнения? Да, конечно. У нас нет проблем с экспортом сырья такого рода, там, пшеница, uh -huh. кукуруза, ячмень. Ну, не хотите кушать нашу пшеницу, окей, мы будем экспортировать в Европу, в Африку в Китай, в Японию, ну, то есть в, в Азию, тут нет, нет большого проблемы, большой проблемы. Это с одной стороны товарные группы, которые äh, пищевые, а с другой стороны это äh, товарные группы про промышленные товарные группы. Это каучук, это металлы, изделия из металлов, это пластики, изделия из пластика. То есть очень много товарных групп, 170 товарных позиций. Идет непосредственно перечень, который э, есть в этом постановлении правительства Российской Федерации, Виктор. Ну, вот э, эти пошлины, они насколько понимаем, они вырастут не сразу же после принятия этого постановления, они вырастут, если вдруг там а, есть какое-то условие да, для Украины, да. которое которым таким образом Российская Федерация пытается ну, вот, отсрочить да, некое взаимодействие Украины с Европейским Союзом. А, Чего же именно? что именно отсрачивает да, да смотрите, соответственно, очень правильный вопрос и очень правильное уточнение. С одной стороны, они вводят эти высшие ставки по, по мыту. Соответственно, они и вводят некий такой механизм контроля, когда их ввести в действие. Потому что Постановление правительства не приняли, но ставки они еще не подняли, соответственно что говорится в постановлении правительства, образовать контрольный механизм по постоянному наблюдению за исполнением экономической части соглашения об ассоциации, заключенной Украиной и ЕС, в случае выявления действий правительства Украины по практическому применению указанного соглашения или его имплементации, уведомить об этом правительство Российской Федерации по истечении 10 дней после уведомления указанного правительство Российской Федерации принимает решение о вступлении вот этих ставок. То есть таким То есть, образом это некий механизм просто контроля отложенная вот бомба с, с часовым да. механизмом, да. которая может быть в любой момент активирована, если вдруг Украина с Европейским Союзом начнет взаимодействовать в рамках той договоренности, которая достигнута с Европейским Союзом, но в нарушении тех договоренностей, которые есть с Российской Федерацией. Да. Правильно? Да, это, такой, это это еще один такой крючок, uh -huh. на который Россия с экономической части подня, хочет поднять Украину и держать ее в, в своей там, сфере, э, орбитив влияния. А с другой стороны, ничего ведь сверхъестественного не видим. Украинский производитель готовит э, э, товары, подходящие под европейский сертификат. Европа продлила срок льготных ставок по ввозу украинских товаров в Европу. Российская Федерация затем наблюдает и обещает, что если вдруг изменится ситуация, то она усложнит торговлю между Украиной и Россией. В данной ситуации казалось бы, что достаточно паритетная ситуация. Кто-то выигрывает в ней больше, кто-то проигрывает меньше. Понимаете, тут ситуация двоякая. С одной стороны, точно не выигрывает Украина в в краткосрочном периоде. Uh -huh. Почему? Потому что закрывается рынок сбыта. Соответственно, мы производим товар, мы не имеем куда его а, продать. Почему? Потому что переориентация товара это в принципе не а, ни одного дня процесс, вопрос. Uh -huh. Да. Соответственно, если мы вспомним начало года. Февраль, март правительство очень активно говорило: уважаемые товаропроизводители, могут быть нюансы, когда Россия закроет свои рынки. Mm -hmm. Будьте готовы к тому, чтобы сейчас уже начинать переориентацию своего производства и искать новый рынки сбыта. Те, кто услышал, да. Те, кто уже изменил структуру своей продажи и экспорта своих товаров, для них это не проблема. Они может может быть на России там оставили небольшой кусочек там часть, uh -huh. а, которая продает. А все все остальное они там там на другие страны: там, Белоруссия, Казахстан, Европа, Азия нужно смотреть по каждому то есть в том числе из в страны таможенного Конечно, Союза, но я, не в России. Я вам сейчас э, расскажу очень интересную э, одну историю, э, которая видно по статистике, по официальной статистике, mm -hmm. и которая рассказывает непосредственно бизнес, который экспортирует в Россию там овощи, фрукты не только в Укра... из Украины, mm -hmm. но и из Польши. Итак, что мы видим? Давайте, может, по статистике, за если мы берем за... Сейчас перв... очень только много цифр, потому что у нас Не, буквально я, там 3 я, минуты. Осталось. Я очень коротко. За mm -hmm. первых 7 месяцев экспорт в России упал на 26%. Mm -hmm. Есть некоторые категории товаров, которые снизились экспорт в России на 60-70%. На то есть, если была э, одна цифра, то сейчас на 70% меньше. И таких категорий, ну, в принципе, много. Что сейчас говорит украинский бизнес? Э, и что говорит статистика, например, по поставкам э, продуктов питания в Беларусь? Увеличилась на 20% за полгода. Почему? Потому что, может быть, история следующая. Мы поставляем в Белоруссию, Делают некие изменения в этом товаре, и уже как белорусский товар поставляют в Российскую Федерации. Это то, чего так боится Россия по отношению да. европейских да. товаров, которые будут поступать в Украину, да. и под маркой Украинской будут поступать в Российскую Федерацию да. и там, скажем так, немножко унижать российского производителя. Да. Соответственно, что говорит, мы, мы все помним, помним историю, когда Россия ввела ограничения на польский яблок. Угу. А как раз у нас в, в гостях был польский бизнесмен, который занимается экспортом яблок в России. А это не проблема. Бизнес между с собой всегда договорится. Мы, тогда, мы сейчас -то делаем переориентацию через Беларусь, будем поставлять в Беларусь, будем платить некие, там, на, на, там, на таможне некие там, финансы и будем спокойно ехать. Они нам этим не напугали. Если они думали, думают, что они для нас хуже сделают, мы, мы всегда договоримся. Соответственно, что мы видим? Россия ввела ограничения. <полагающий> Уже сейчас на поставке продуктов питания из Европы. Продукты питания из Европы пропали в России? Нет, не пропали. Только цены, цены поднялись. Да, вот ласс... идеальная ситуация просто смешная лосось, норвежский лосось. Мы, мы смотрим, кто поставляет основной, кто основной поставщик лосося в Российской Федерации. Компания связана с Тымченко. Это очень близкий к Путину его бизнес-партнер, с сыном Тымченко. После того, как Россия ввела санкции, стоимость лосося увеличилась на 45%. Хотите покупать, не хотите покуп, не покупать? Вопрос: кто от этого проигрывает? Mm -hmm. Бюджет, да нет. Российский потребитель, да. Вот, ну, понимаете, на таких маленьких историях оно все и строится. Бизнес другой... между собой всегда договорится. С другой стороны, есть еще интересный вопрос. Если существуют некие э, торговые проблемы между Европейским Союзом и Украиной, Украиной и Европой, и Украиной и Россией в связи там, с какой-то недосертификацией, то мы видим прекрасно, как торгует Европа с Российской Федерацией. Там не видим никаких... Э, подводных камней и барьеров для согласования тех же стандартов внутренних, внешних. Видим, что торговля все-таки продолжается. Торговля идет, торговля продолжается. Ну, это не проблема. Вопрос в каких объемах. Да, Европа очень сильно завязана на рынок Российской Федерации. И в первую очередь это не только продукты питания, а это машины оборудование, высокотехнологическое соответственно рынки которых сбыта тяжелее найти, mm -hmm. чем рынки для продуктов питания. Ну, в экономическом плане сейчас наблюдаем действительно некий, некий паритет после э, событий с окончательной ратификацией, с подписанием соглашения об ассоциации с Европейским Союзом Украины. И будем надеяться, что вот эта трехсторонняя э, напряженная ситуация в экономическом плане будет э, все-таки разрешена и она будет разрешена, наверное, уже после того, как будет решен вопрос с военным конфликтом на Востоке. Украина, я благодарю вас за то, что сегодня были в гостях у БТБ. Спасибо. В эфире мы говорили с экспертом фонда Открытый диалог Виктором Мазерчуком. Меня зовут Николай Матвеев. Мы увидимся с вами на БТБ. Будьте с нами.